Ребят, всем привет! Я уже на автовокзале города Белграда, и сегодня я еду в город Смедерево. Там же находится Смедеревская крепость. Билет от Белграда до Смедерева стоит 700 динар. Что интересно, вам дают еще жетончик такой, и на пропускном надо его опустить, и проходишь. Не знаю, входит он в стоимость билета или нет, потому что у меня на билете две суммы. Возможно, уже входит. Я знаю, что в Биелине надо доплачивать за выход на перрон. Вот такой большой автовокзал. Находится он рядом с Белградом на воде. Так что, думаю, видео сегодня будет интересное. Посмотрим на крепость, на город. Там же, я знаю, растет Караджорджиев дут. Это тутовник, которому больше 300 лет. Все, ребят, добрался я до города Смедерево. Время в пути у меня составило на автобусе 1:15. Сам город расположен на реке Дунай в 50 километрах от Белграда. В средневековье город был столицей, самым крупным городом Сербии. Я уже почти в историческом центре. Мне буквально несколько метров осталось. Немного расскажу вам о современном городе. В настоящее время Смедерево является одним из главных промышленных центров Сербии. Здесь находится крупнейший сталеплавильный завод, развитая отрасль машиностроения. Потом здесь имеется пищевая промышленность, прежде всего мукомольная и винодельческая. Здесь даже есть свой сорт белого вина — Смедеревка. Вот это и есть главная площадь города, ну и центр, соответственно. Считается, что начало выращивания виноградной лозы в этой местности относится ко времени римского правления императора Проба. Также в городе находится крупнейший промышленный порт на Дунае. Есть небольшой аэропорт, который используется в основном для спортивных, тренировочных полетов. И там же находится аэроклуб Смедерево. Как я сказал, я нахожусь на главной площади города. Это площадь Республики. А сама площадь, она расположена на месте бывшего рынка. Ребята, вот это шикарное здание, это здание окружного суда. Оно было построено в период 1886-1888 годов. Я сначала было подумал, что это администрация, но нет. Это здание суда. А справа от здания суда находится церковь. Церковь Святого Георгия. Она была построена в период 1850-х, 1854 годов тоже. Икона, кстати, для иконостаса и фрески храма выполнил русский художник. А во время Первой мировой войны церковь получила тяжелые повреждения. И работы по ее восстановлению продолжались до 1837 года. Сейчас, кстати, ее тоже ремонтируют.
Довольно-таки большая здесь площадь центральная. Зелени не особо много. Надо прогуляться. Вот это здание галереи. Посмотрите, там наверху 4 женские фигуры. Или посередине 2 женщины, а вот слева и справа мужчины. Не совсем понятно. Но 4 фигуры. Увидел памятник павшим героям. Он как раз находится с правой стороны от церкви. Это памятник павшим героям Первой мировой войны. Есть клумбочки, цветы, магазины. Тоже фонтанчик стоит вон. О, какой дядька веселый. Тренируется. Вот такой памятник. Даты тоже указаны. 1914-1919. Ну, указаны фамилии те, кто погиб. Здесь в центре такой небольшой, как бы, рыночек. Всякие вон горячительные напитки. Добрый день. О. YouTube, YouTube. Видео. В YouTube выложил. Вас. Можете привет передать. О, это что? Вино? Домаче. А что это? Купино? Да. Сироп, да? Сироп от вишни, сироп от зове. Дрена от тренины. Все домашнее здесь продается. Вон тыквы маленькие. Вообще. А, искусственная? Нет. Настоящие. До видения. Хвала. Хоть здесь продают такие всякие штучки интересные. Мед вот домашнее. Соленье, варенье, яблоки. Прикольно. Ну, тоже домашние заготовки вон всякие. Клубничное варенье. Добрый день. О, сладости всякие. На видео вас покажу, в ютубе покажу вас. Класс, хвала. Ну, яблоки по 80 рублей. Видите, мы еще с вами на таком своеобразном рынке домашнем побывали. Здесь вот картины. О, какой кот. Добрый день. Так, здесь какое-то мероприятие, смотрите, начинается. Справа продают, что это, цветы. Да, цветы в горшочках. Людей, кстати, прибавилось на улице, побольше стало. Время уже к обеду. В кафешках людей побольше, да и так прогуливаются. Там типа детские аттракционы такие. Вот такой центр. А, вижу вот там с той стороны тоже типа ларечки такие круглые, как бочки. В них тоже что-то продают. Давайте по этой улочке прогуляемся еще. Сюда я тоже не ходил еще. Первый раз с вами. Посмотрим, как выглядит улица города. Так, это площадь. Да, она такая длинная достаточно. Но дома слева и справа, знаете, уже более такие современные. Мне кажется, это уже 20 век. Так, позади меня музыка. Все громче и громче. Надо будет вернуться, посмотреть, что там за мероприятие будет.
Здесь площадь соседствуют дома, видите, 19 века. Какой шикарный у него портал, смотрите, вход. И напротив 20 век. Как говорится, найдите разницу. 19 век, конечно, очень красивый. Так, слева, что это? Детский дом, что ли, написано. Но это достаточно такая более современная, что ли, улица прогулочная. По левую сторону, смотрите, там многоэтажки уже. Сколько этажей там? Этажей 20, наверное. В общем, здесь магазины, кафе. Такая прогулочная зона. Все, я возвращаюсь на площадь. Хочу посмотреть, что там за мероприятие начнется. Вот народ уже поприбавилось. Пришли футбольные команды. Дети вон со школы, с детских садов, не знаю, наверное, со школы. То есть минута на минуту должно начаться какое-то спортивное мероприятие. Нашел я, ребят, Караджоджи Тутовник. Здесь такая небольшая площадь. Впереди меня это здание лицея и улица Караджоджевича. И вот это есть дерево, которому больше 300 лет. Здесь табличка в 2003 году установленная. Так понимаю, что он был посажен в 1805 году, что ли, 8 ноября. Вот такое старое дерево. Но по нему прям видно, очень старое. Ствол такой. Весь уже даже раскололся. А внутри какой-то гравий, что ли, не понимаю, что это. Интересно, он плодоносит или нет? Наверное, плоды все еще дает. Такое зеленое. Вот. Посмотрели с вами на 300-летнее дерево. Вот такое шикарное здание в гимназии. А раньше это была школа. Она была открыта где-то в период с 1871 года. А в 1879 году школа превратилась в гимназию. Наверху, посмотрите, там тоже две фигуры. Справа это похоже на женскую, да и слева, в принципе, тоже. Как вам, ребят, кажется, мужские это или женские фигуры? Ну, здание такое прям красивое. Так, у меня на пути следования будет мечеть. Она единственная в городе, поэтому я думаю, ее надо посетить. Пойдемте уже тогда к мечети. Ребят, давайте расскажу про тутовое дерево. Специально не стал рассказывать, когда я вам показывал, потому что иду к мечети. И заодно расскажу про это дерево и покажу вам город. Вообще вот это дерево, тутовник, да, оно важное историческое место в Смедерево. Под этим деревом тогдашний турецкий командующий городом Мухарем Гуша в 1805 году передал ключи правителю Сербии. Ну и само по себе дерево является ботанической редкостью. Как я и вам говорил, ему больше 300 лет. Городок сам небольшой, тоже холмистый, потому что вот смотрите, туда наверх пошел уже как бы возвышенность, горка, холм. Дома разные, есть и одноэтажные также. Ну, частный сектор
соседствует с многоэтажными домами. А в мечеть, куда я направляюсь, я так понимаю, что она расположена в частном секторе. И посмотрим, как она выглядит, и можно ли туда будет попасть. Так, а мне нужно свериться с картой, потому что что-то я куда-то не туда заплутал. Давайте покажу вам туда многоэтажный дом. Дома, кстати, отличаются. Вот я сравниваю всегда с новосадскими домами, и они отличаются. У меня ощущение, что я уже вышел куда-то за город, хотя это все в городе. С левой стороны от меня дорога, с правой стороны мост, тоже автомобильная дорога. Вот там вижу мост, и, по-моему, там уже река Дунай и крепость. Ну, крепость у нас, так сказать, на закуску останется. Так, давайте здесь туда поднимусь. Да, очередной холм в городе. Вид на город. Кстати, преобладают такие больше высотные дома. Вон уже вижу мост, река и стены крепостные. Крепость очень большая. Надеюсь, мне удастся сегодня там побывать и снять для вас всю крепость. Фабрика железнички Возила. Здесь есть железнодорожный вокзал, но знаю, что из Белграда сюда на электричке не добраться. У меня ощущение, что я попал в такой мусульманский квартал. Посмотрите, впереди меня там женщина идет с ребенком с хиджабом, в хиджабе. В общем, ребят, не попал я в мечеть. Встретил прохожих, спрашивал, где там мечеть, работает, не работает. Сказали, что она не работает, закрыта, и ее на территории, чьей она находится в Германии, уехал в Германию. Все закрыто, и он в Германии сейчас. Поэтому мечеть я вам не покажу. Ничего страшного, зато больше уделю времени крепости. Почти добрался до крепости. Первая башня, смотрите, вот с левой стороны, которая разрушена, чтобы вы понимали размах и размеры этой крепости. Сейчас покажу вам, насколько она огромная. Дунай вон там в конце. Она очень большая. Пора, наверное, историю рассказывать про крепость. Сама вот Смедерская крепость была построена деспотом Джурадом Бранковичем в период с 1428 по 1439 год. И состоит она из двух частей: большого города и маленького города. Так, где бы мне вход-то найти? Я так понимаю, что вход должен быть и с этой стороны тоже, потому что вижу табличку, указывающую направление. Ладно, смотрите, какие прям башни красивые. Вот настоящий замок. Вообще город Смедерово был одной из крупнейших средневековых крепостей Европы. Сначала был построен маленький город, где располагались резиденции правителя, здания для семьи его, конвой, охрана. Также на территории был монетный двор и библиотека. И строительство маленького города продолжалось 2 года. И самой представительной частью малого города был большой зал для приемов. После завершения строительства малого города, это где-то в 1439 году, был построен большой город, крепость Смедерово.
Тогда же были построены еще 19 башен с валами. В малом городе было около 6 башен, а всего же в крепости 25 башен было. Мы с вами видим раз, два, три, там вон такая полуразрушенная, четвертая, наверное, с деревьями пятая. Так, надеюсь, я правильно иду. Но если нет, хотя бы покажу вам реально ее размеры. Потому что внутри, когда мы с вами попадем, ну, наверное, не так будет ощущаться. Все-таки снаружи больше все это видно. Так, позади меня я вам начал показывать почти вот от моста с той стороны. Ей еще конца и края нет. Так, а вот, по-моему, надо забраться на башню, и там будет траншея. Мне кажется, она со стороны, с той стороны будет, да. В общем, там была траншея, ну, есть траншея, вернее. Она соединяет реку Дунай и Езаву. И таким образом крепость как бы была окружена водой со всех сторон. И она относится к водному типу укреплений. Так, вижу, вон, по-моему, вход. Все, мне надо спуститься теперь. Так, все, спускаюсь здесь. Это я еще до конца не дошел до нее, до реки. Там вот башня еще стоит. Хочу сначала изнутри все-таки посмотреть. Если что, потом и снаружи посмотрим. Так, вот расписание. Кто будет, запоминайте, скриншотьте. И сайт, кстати, указаны, и телефоны. Вот такой вход. Ну да, территория прям огромная. Реально территория очень большая, посмотрите. Это что? Видимо, проходы здесь были раньше. Посмотрите, как деревья растут. Интересно. Масштабы поражают, конечно. Она очень большая. Так, интересно, как-то на стены забраться. Можно все-таки или нет? Так, это, скорее всего, какой-то туристический центр. Смотрю, что люди идут в ту сторону. Ну, пойду тоже туда. Слушайте, реально очень огромная территория. Так, подойдем сейчас к краю. А, вот и река, смотрите. Ощущение, что эту стену заложили. Как бы ее не должно быть здесь. Возможно, я ошибаюсь. Вот такие крепостные стены. Так, надо выйти отсюда. Давайте продолжим тогда историю рассказывать. Вы пока смотрите на крепость. Так, я про малый город рассказал, теперь про большой.
В большом городе крепости проживало местное население. Здесь же находились военные лагеря. И на этой территории было 2 церкви. Большой город был известен как ремесленный и торговый центр. А вот там вижу мост. Возможно, туда как-то можно пройти. Давайте туда пойдем. Так, надо на тропинку выйти. Вот эту по траве как этот хожу. Немного прогуляемся по большому городу. Вот эта башня уже прям вся разрушена. Там спортивная площадка. Вид сзади. Вид на малый город. Здесь какая-то разрушка. В середине там то ли фонтанчик, то ли что. Здесь, кстати, проходят мероприятия наподобие, я делал прямой эфир, рыцарский турнир, бои. Вот что осталось от хамама. Получается 1 фундамент. Блин, такой огромный был, смотрите. Прям очень большой. Наверняка здесь тоже был массажный кабинет. Так, вот еще очередная башня. И туда проход. Он заварен. Фактически был, наверное, восстановлен только маленький город, как бы туристический. А эти стены уже вот просто стоят. С ними ничего не делают. Территория очень большая. Огромная. Такая хорошая парковая зона по факту для города. С детьми погулять, спортивные мероприятия, спортом позаниматься. О, смотрите, здесь можно выйти. А, ну да, вот эта дорога, кстати, и есть, которая идет вдоль вот этих больших стен. Давайте посмотрим. Подниму сейчас на лесенке вон туда и покажу вам вид на Дунай. Вот такой вид на Дунай. Вот с этой стороны лучше будет видно берег. Смотрите, вода течет, подземные воды. Женщина куда-то лезет. Все, пойду опять на территорию, пройдусь по ней и отправлюсь в малый город. Дошел уже до конца крепостных стен. Смотрите, здесь какой тоже вид красивый. Деревья, сзади башня. Очень огромная территория. Еще одна башня, такая полуразрушенная. Все, я сейчас по тропинке возвращаюсь назад. Также стоит информационный стенд, где можно ознакомиться со всей информацией. Пока это одна из крупнейших крепостей, которые я посетил в Сербии по территории. Вот эти стены напоминают Бачскую крепость, но она там очень маленькая. Здесь же прям территория огромная. Еще раз повторюсь, приезжайте в Смедерево, я думаю,
Стоит сюда приехать и посмотреть все своими глазами. Я решил перекусить. Вот выбрал вот такую себе локацию. Взял себе плесковицу и запить. Сейчас попробую местную плесковицу. У меня уже есть такой своего рода свой рейтинг. Самая лучшая плесковица была у меня в Руменке. Оставлю ссылку на видео. Посмотрите, кто еще не смотрел. Дерево хорошо защищает прямо от солнца. Я здесь в тенечке. Сейчас усядусь и перекушу. Вот такая у меня плесковица сегодня на обед. Она прям огромная. Плесковица XL называется. Что там у нас есть? Булка, помидоры, огурцы, капуста, большая котлета. И все. И все. Но она очень огромная. Хотя я брал среднюю. Представляю тогда, какая там, как выглядит большая. Сейчас буду пробовать и поделюсь с вами вкусами и впечатлениями от плесковицы. Я уже ее попробовал. Булка очень огромная, сухая. Котлета так себе, честно говоря. Не очень. Плесковица, конечно. Смотри, какая огромная булка. Толстая. По факту это вот бургер. Насколько мне не понравился бургер, который я ел в Валево. Но это, по-моему, еще хуже. Честно скажу. Невкусная. Невкусная плесковица. Брал я ее около железнодорожного вокзала. Стоит кафешка. Вот не посоветую никому. Ну, котлета так себе, честно говоря. Почему-то она сухая. Вообще никакой нету там ни майонеза, ни сметаны. То есть обычно чем-то поливают, каким-то соусом. А его тут прям минимум. Прям очень мало. Пожалели соусом. Вот такие дела. Ребят, всем приятного аппетита, кто ест. Короче, самая лучшая плесковица это в Руменке, однозначно. Пока рейтинг. И никто ее, так сказать, не победил. Но у меня вот такой хороший вид. Буду любоваться им. Немного перекушу. И уже пойду дальше. Позади меня детская площадка. Разрушенная башня. Здесь такой как бы небольшой, ну, не лесок, не лесок. Просто деревья так кучно стоят. Красиво. Все, ребят. Всем приятного аппетита. Так, ребят, нам повезло. Все работает, все открыто. В общем, дали вот такую книженцию. Тут все рассказать. Уронил. Здесь все расписано, показано. Билет стоит 250 динар. Все, пойдемте уже. Сейчас все исследуем, куда возможно будет зайти. Вот такой вход в малый город. И малый город был защищен вот этой речкой с этой стороны. Ну вот он вокруг был. Ну, речка вокруг была. А с той стороны Дунай. Ну и потом, соответственно, строили вот этот большой город уже. Да, такие стены практически невозможно взять. Не знаю, у меня в таких в местах почему-то мурашки по телу прям. Я сейчас зашел, у меня прям мурашки по телу. Здесь же проходят концерты всякие. Ну, культурные мероприятия. Посмотрите, какие окна. Ничего себе.
Покажу вам сначала тогда внутренний двор. И потом уже пойду на крепостные стены. Вот здесь можно зайти тоже. Да, размеры, конечно, поражают. Как это все строили. Да. Давайте внутри крепости немного прогуляемся. Здесь какой-то проем такой прям. Вход, что ли, был раньше куда-то. Такая башня. Интересно, зачем внутри, да, вот это было сделано с этой стороны? Что-то здесь, видимо, такое находилось. Zatvorimo ovo, Rade, a? Zatvori, zatvori. Может, какие-то помещения здесь раньше были, где князь находился. Ну и наверняка здесь была и тоже церквушка маленькая внутри маленького города. Ну, до того, как ее построили. Две, вернее, как построили в большом уже городе. Sad imate dve kućice. I ovo i ovo. Да, наверное, здесь и были вот монетный двор находился. Как раз таки вот в этих помещениях. Библиотека, опять же. Конвой, охрана. Где-то все они находились. Можно только предполагать, что конвой, охрана с той стороны были. А вот здесь все-таки были монетный двор, библиотека. Да. Стоит, ребят, побывать. Кто будет в Белграде. Смедево, я думаю, точно надо посетить. Определенно здесь какая-то сила есть. Потому что, ну, не во всех местах у меня вот мурашки по коже. Не во всех. Я поднимаюсь сюда. И вид сверху покажу вам. Сказали, что можно по стенам пройтись. Ну и потом, соответственно, назад сюда вернуться. Ступеньки деревянные. Я, кстати, на территории почему-то один. Куда я не приеду и где не хожу, я постоянно один. Так, это что такое? Непонятно, что это. Посмотрите, какие глыбы. Так, еще один этаж вверх. А, там еще выше можно подняться будет. Класс. Вот такой вид сверху. Но можно еще выше. Давайте еще выше. И историю про крепость я еще не рассказал. Сейчас буду по ходу рассказывать. Все, мы на самом верху. Вернее, я на самом верху. И вы вместе со мной. Так, давайте сначала вид на Дунай. Шикарный вид.
Вот до этой башни я не дошел. Ну, в принципе, туда и попасть, наверное, нельзя. Вон, можно просто вовнутрь войти. Но наверх мы не залезем. Так, вид с этой стороны. Класс. Представьте, да? Раньше когда-то у этих стен стояли люди, да? Наблюдали, так сказать, сторожевые вышки эти. Этот звук с Дуная, теплоход какой-то плывет. Ну, вы уже знаете, что город является таким портом Сербии. Класс. Так, и вид на малый город. Посмотрите, здесь ступеньки. Скорее всего, здесь еще что-то было, продолжение как бы. Ну да. Наверное, такие же стены были вверх. Так, еще выше можно подняться. Давайте поднимусь наверх и оттуда уже вам продолжу рассказывать историю. Я как раз подхожу к моменту, когда хочу вам рассказать, когда турки захватили крепость. И уже сейчас наверху вам расскажу все. Я уже наверху. Посмотрите, какой шикарный вид. Крепость такая очень огромная. Вот там продолжаются башни. Место прям выбрано удачно. Дунай, река, с правой стороны траншеи. Попасть в город практически невозможно. А что интересно, сама крепость Смедрево задумалась как город, построенный для боя и защиты, опять же, с холодным и против холодного оружия. А когда в 1459 году турки захватывают крепость, они ее усиливают. Они добавили более современную низкобатарейную башню для обороны. Так, и вид на Дунай. А во время Второй мировой войны немецкие войска использовали крепость для хранения своих боеприпасов. В 1941 году боеприпасы взорвались и уничтожили часть крепостных сооружений. Я так понимаю, что вот как раз вот эти все разрушки, вот там, это вот последствия. Но опять же и в 1944 году в ходе бомбежки авиации союзниками крепость также была повреждена. Ну что, идем дальше. Спустимся вниз и прогуляемся вот по той стене. Вот здесь такой последний, самый крутой подъем и спуск. Башни, конечно, огромные. Посмотрите, какая толщина стен. Это своего рода даже туннель. Да, сюда подняться нельзя. Или можно? Нет, нельзя. Кстати, здесь над головой места достаточно. А вот сюда проходишь. Здесь надо прогибаться. Так, вид на город большой. Вот здесь надо чуть-чуть пригибаться.
Меня вот впечатлили вот эти оконные рамы. Смотрите, как они прям вырезаны. А здесь можно заметить, что крепость как бы наклонена чуть-чуть вправо. Да, здесь тоже была башня. Скорее всего, она пострадала при взрывах, при бомбежке. Вот здесь уже такой вид открывается на Дунай. Класс. Вот видите еще, что отделяет малый город. Вот эти ворота. Здесь, скорее всего, был подвесной мост. И вот эта речка. Заводь. То есть, по факту, вот это был маленький город. Потом расстроили. Вот этот огромный город. Уже для жителей. Церкви, где были построены 2. Вот так все это выглядело. Крепость, видите, не только здесь, да, у нас крепостные стены идут, а еще здесь башни как бы выходят за эти крепостные стены дальше. То есть, получается, здесь ее охраняли. И сверху вот та башня, как бы она тоже вынесена за крепость. За малый город. А в 2012 году, кстати, здесь была, были проведены археологические раскопки и была обнаружена могила женщины 14 века. И при ней были найдены золотые украшения, серьги. Вот такое, ребят, у нас с вами путешествие получилось по крепости, по городу. Напоминаю, что каждый из вас может стать спонсором канала, либо разово задонатить. Все ссылки есть в описании к видео. На этом буду заканчивать. Спасибо, что смотрите, лайкаете, поддерживаете. Все, ребят. Всем пока.